14 червня перед приміщенням Балської районної державної адміністрації та в самому приміщенні відбувся мітинг, метою якого було здійснення тиску на заступника голови Балтської районної державної адміністрації Ірину Балагуру. Це все неправильно робиться, Іра нормальний чоловік. Я не знаю. Куда мы смотрим и куда мы дальше идем? Ее избрали люди, я знаю. А там написано на, около Белого дома, что проститутка это же оскорбление личности. Я так понимаю. И оскорбление личности тех людей, которые за нее голосовали. Понимаете? Вот это, я считаю, неправильно. Без оппозиции невозможно. Так что за нее заступиться надо. Но они уже сожгли почти Украину всю. Я против всего этого, и Майдана, и майданутых против. И сейчас они делают, гривну обесценили, экономика упала. Что еще нужно для этого? И хорохорятся, что-то дороги переходят, с флагами ходят. Что это такое? Что из... кончились у нас хорошие люди, у нас только нужно оскорбления нести. Я считаю, что это оскорбление личности и- за это кто-то должен э, ответить прямо на вопрос что это такое беспредел ну что я когда голосовали за нее я очень хотел чтобы женщина прошла ну так получилось что но я всячески ее поддерживаю женщина молодец бездельники, самозванцы, самозванцы. Я хочу сказать за Иру Балагулу, что она хороший человек, что ее так там обзывают и нецензурные. Она все время всем помогает, всем к, к чем не обратиться, он... всегда, она никогда не отвернется, никогда не отвернется, всем она поможет, в чем попросишь, она всегда помогает. Это очень хороший человек. Я считаю, что она должна восстановиться на свое рабочее место. А вот тот, который сам себя поставил, это совершенно неправильно. И вот эти плакаты, которые там висят, они совершенно неверные. Только надо ее восстановить на свое рабочее место. А так, там написаны цензурные слова, это совершенно никуда не годится. Во-первых, они развращают молодежь, а особенно малолетних детей. Этими словами. Это совершенно нехорошо. И за что это ее так обзывают, это совершенно непонятно. Ну, это насилие вообще как бы, не знаю, это по правилам или не по правилам, или как вообще. Или это такое может быть? Существует сейчас при этих законах такое? Я не знаю. Это такого не может быть, я думаю. Если силой, силой уволить человека, это, по-моему, беззаконие. Знаешь, она хороший человек. Все от ней отзывы вообще, вот сколько я вот на базаре, отзывы нормальные, хорошие. Митины какие-то, что-то против. Но я считаю, что это неправильно. Я думаю, що должна работать человек. Чего він не має роботи, якщо він е, може работать? Ну почому чоловік повинен ходити, займаємо должности? Умний чоловік, грамотний чоловік, почему должен уходить? Не там їм треба стояти, не там треба им стоять, не на площади. Треба було стоять, коли геї ходили по Києву, парад. І стріблення нації йде. Первое, треба було стоять в Києві, коли підмали ціну на газ. Вот, а не тут свої понти колотити. Делать нечего, проплачивает им, и они стоят. Было бы чем заниматься, они стояли. Скажу коротко, что человек, который занимает сейчас должность, очень прекрасный человек. А кого вас собирается поставить, мы его вообще не знаем. Давайте будем просто за нашу страну, а не за чужую. Вот те, что на площади стоят, пускай идут работают. Я знаю Ирину Леонидовну не один год, дети учились, она в школе работала. Человек умный, образованный, мы ее знаем все и поддерживаем. А те, что там стоят на площади, пускай таких было на Майданах, мы видели, к чему Майданы привели. Что сейчас народ голодный, без работы и до чего доводят Майданы. Насилие это, – это беспредел. Да, я считаю, что не может быть такого. В наше время, если они хотят демократии, как они называют демократию беспределом, так пускай демократическим путем добиваются, они собрались собралось 5-10 человек и жут скаты. Что они сделали для общества, допустим, хорошего, что они, допустим, собрались и жут скаты, что на них тратятся те последние копейки с бюджета, стоит охрана, милиция, стоит пожарные, те, что ребята, которые должны были бы отдохнуть, потому что будет пожар, они стоят охраняют, потому что, будем говорить, несколько человек, им неугодных власть сегодняшняя. Ну, я считаю так, что если у нас есть правовая власть, она должна работать только в правовом поле. Для этого есть прокуратура, для этого есть следственные органы. И если человеку применяются такие методы, то я считаю насильственно. Я ни, ни, никаких эмоций не имею отношения к ни к Балагули, ни к другому, ни к третьему. Вопрос идет совсем о другом. Вопрос идет о правом поле. А кто там будет, Иванов Петров или Сидоров, уже это не имеет значения. Таким силовым путем нельзя. Я считаю, что это должно быть все мирно и кондиционировано. По-людски, а вот эти скаты, поджигания, Я считаю, что надо как-то это все решать на уровне государства, на уровне нашего района ну не вот такими методами. Кристина лично я отношусь положительно, поскольку она она во-первых учитель, а учителя не бывают плохим, насколько учитель это он нас растит, воспитывает самых. Я считаю, что надо как-то это все мирно и пускай работает. Плохо, что у нас сейчас в городе тоже происходят такие, такого рода мероприятия, которые не способствуют организации народа, решению каких-то проблем насущных наших, экономических, социальных. Пора заканчивать эта революция, надо начинать делать, строить. То, что происходит у нас в обществе, это следствие наших политических э, мотивов, которые управляются в нашем обществе. Ведь люди меняют партию. Сегодня он в одной партии, завтра он в другой партии. Главное оставаться всегда человеком, всегда быть честным, справедливым на своей работе, исполнять свою работу честно. Я вот э, в своей деятельности сталкиваюсь с, э, с руководителем, в частности Ириной Леонидовной Балагулой. Она мой непосредственный руководитель, как директор Центра социальных служб. В работе у меня с ней никогда проблем не возникало, она сейчас помогает э, скоординировать работу всех социальных служб, которые работают э, на благо нашего города и района. Ну а то, что сейчас происходит, это, так, больше сказать, такие политические мотивы, направленные на то, чтобы расшатать ситуацию, которая у нас существует в обществе. Все-таки пора уже заканчивать военные действия и переходить к более конструктивному диалогу. Мне приходилось с Ириной Леонидовной работать. Вместе мы бывали в рейдах, проводили рейды, проверки. Мне этот человек очень по душе. Нравится очень. Человек ответственный. Она достойна занимать свою позицию, работу, свою работу. Она любит свою работу, я это знаю, и э, дай бог, чтобы было так, чтобы мы еще работали. Все это вызывает у меня отрицательные эмоции. У нас идет война, поэтому мы имеем право творить все, что мы хотим. Такого быть не может. Я не приемлю методы, которые не правовые. То есть, если это государство правовое, если человек что-то нарушает, если есть к нему какие-то вопросы, пожалуйста, обращайтесь в суд и на законных основаниях приводите в порядок, допустим, там штатное расписание. Есть закон, все обязаны выполнять. Наш президент сказал... Закон один для всех. Мы идем в Европу. В Европе закон прежде всего. Это, это не пустой звук. Я, сегодня мы позволим переступить раз в закон, сегодня э, уберут человека не закона, завтра еще что-нибудь. Э, послезавтра придет к тебе разбойник или преступник, заберет у тебя все и скажет, что это и будет это мотивировать тем, что вот так вот положено. Сейчас все берут силы, и я возьму силы. Это Это неправильно, я считаю. Как руководителя из того, что я знаю, человек на своем, был, есть на своем месте, она очень грамотный специалист, ведет даже в нынешней ситуации, когда оказывается сильнейшее психологическое давление, она ведет себя очень достойно. То есть я считаю, что, тем более, что на сегодняшний день она ну, показала себя очень достойным человеком. И предъявлять ей, вот я вчера смотрела просто передачу, предъявлять ей обвинение в том, что вот вы там ничего не сделали, э, там или еще что-нибудь. Она делала то, что в рамках ее функциональных обязанностей было. То, что не входило в рамки функциональных обязанностей, человек не может отвечать за тех, кто выполнял что-либо другое. Приходит 10 человек или 13 человек из и Балского района, и потом приезжают люди, непонятно кто, и вчера сожгли флаг на площади города Балты. На старой провинции был выложен в ролик, мы сегодня утром посмотрели, потому что якобы там российский триколор. Якобы это было закреплено еще при партии регионов. Но насколько я знаю, этот флаг брался, наверное, где-то из более далеких времен. То есть из истории. Это сделали не жители Балского района. Исходя из этого, это просто люди приехали, они увидели три цвета, которые якобы где-то там символизируют. Но ну, это дико. Это, мне кажется, что это люди психо психически неуравновешены. Я считаю, что это неправильно. Я вам хочу другую позицию сказать. что Дело в том, что написано вот эти слова «проститутка» — это вообще дети идут, читают. Понимаете? Иду в банк платить, вон все люди возмущаются. Идут, ребенок идет, читает. Считает, простит, это что, красиво, мама? Не смотри туда. Это некрасиво, не я считаю. О, ужасно. Нет слов, конечно. Некрасиво. Это все-таки педагог, она умный человек. Мы возмущены этим. А я ее очень много лет знаю, так что очень хорошо знаю. Хороший человек. У меня племянник в АТО, и он этим делом и награды имеет. Ранение, он самбалский, он не стоит там. На Майдане здесь, а воюет и полтора года, слава богу. И пробиты легкие, спасали жизнь легкие, и, все, и, это самое, и желудок пробит. Я в не говорю, тем не менее, занимается делом, а не стоит там. Это уже считай, это если скаты, это значит уже э, к войне готовят. Я не понял, у нас спокойный город. Балта у нас вообще прекрасный город, спокойный. Как это можно, вот это вот скаты эти полить? Что это такое? До каких цепор будет спокойствие, надо тишина. У нас старинный хороший город. У меня предки здесь, это а Манюки еще с 1700-х годов. Понимаете? Как это так? Как это так? Это некрасиво. Очень я возмущена, и это многие люди приходят, он пенсионеры, все возмущены. Некрасиво. То самое. Если она в мод по законодательству, она должна выйти на декретное место, ей должны предоставить место рабочее место. И человек, не хуже. Я считаю Амельничук. він Вин дивиться, если на молочный, не сам с молочного. Он молочный восстанавливает, пусть занимается, если он в той партии, хоть занимается он металлолом, рижу, там занимается своим делом. Он в АТО не был. Понимаете? Я спросила, говорю, ты знаешь, каким образом люди, Сказала, это моя одноклассница, я говорю, каким образом он получил права, пусть идет, подвозит туда, как мой племянник, подвозит, за руль, право, права, едет в АТО. И пусть военкомат знает пусть его забирают туда, а не вот такие. У меня худесенький, высокий десантник в Болграде, племянник и в разведке сейчас.